Представители знака зодиака Дева. Девы, мои дорогие, здравствуйте. Лилит или черная луна в весах с 29 июня 2024 года по 27 марта 2025. Цыганский пасьянс, Таро расклад, траектория перемен. Лилит или черная луна – это олицетворение того, что мы надежно скрываем от посторонних глаз в глубине нашей души. Это то, что мы бы хотели осуществить, или как мы бы хотели поступить, или как мы видим свою позицию в обществе, или какую-то концепцию в личной жизни. И этот прекрасный период, как новая точка отсчета в последующих переменах эпохи Водолея. Она продлится очень долго, но мы с вами имеем счастье проживать на начальном периоде, и мы чувствуем, что уже теперь что-то приходит в движение, какие-то высшие силы по неведомым нам законам природы заставляют нас меняться, и меняя что-то, то, что приходит к нам извне. Лилит в весах. И весы – это баланс, это дипломатия. Лилит может обнажить некоторые аспекты как раз нашей жизни для того, чтобы более гармонично вписать наши желания, намерения и цели в реалии жизни. От того, как мы будем честны или насколько мы будем честны сами с собой, будет зависеть траектория этих перемен. Иными словами, представьте, мои дорогие девы, что вы собрались приготовить какой-то шедеврально вкусный десерт, и вам судьба предлагает сырые ингредиенты. Это может быть сахар, фрукты, мука и одновременно соль, перец, горчица. И именно от того, как вы воспользуетесь, что вы будете применять и в каких пропорциях, будет зависеть то, что вы получите, то блюдо в конечном итоге, которое и будет означать своеобразный шедевр. Давайте посмотрим на картах старинного пасьянса, в каком же направлении. И карты пасьянса, они у меня очень давно, больше рассказывают о событийном ряде. Именно какие-то действия. Или не совсем тут про философию. И потом мы достанем на картах Таро, раскроем значение. Но сначала давайте посмотрим, что же нам скажут карты пасьянса с их рандомной, как предвидением, как они предчувствуют эти перемены, которые могут касаться вашего знака зодиака. Итак, будем смотреть. Основная концепция для вас – финансы. Отправная точка. И я должна сказать, мои дорогие, любимые девы, правда, по небесному расписанию это тоже, даже в первую очередь нам говорят о том, что вы именно начнете где-то с материализации ваших проектов, планов, или перерассмотрения как будто вашего творчества, или то, чем вам нравится заниматься. Именно то, что вы любите, или то, что вас вдохновляет, перевести в какую-то материальную плоскость. Основная задача как раз по Лилит в весам. И карты пасьянса нам с этого начинают весь наш прогноз, наш расклад. Я смотрю внимательно, и вы смотрите. Если я что-то пропустила, напишите, мы обсудим. Итак, значение денег у нас совпало. И победа, мои дорогие, вот так, флаг. Личная жизнь или место вашего пребывания для вас будет очень важно, когда, с одной стороны, ваш дом как место спокойствия, уединения, место вашего баланса, где вы можете прийти, мои дорогие девы, а вы великие труженики. Вы умеете выдерживать длительно физическое напряжение и психоэмоциональное напряжение. Но для вас совершенно необходимо то место покоя, домашний очаг, нам выпадает костер,
где вы себя будете чувствовать одновременно как бы и защищенным или защищенной, так и когда никто не мешает. Когда вот мысли в порядок вы можете привести, расслабиться. Для вас будет очень важен, по сути дела, как и отдых, так и релакс. Может быть, совместить, как новый график какой-то своей жизни отстроить, когда будет в гармоничном, опять же, балансе. Лилит в весах. Ваша занятость и отдых. И более того, еще я могу сразу смело сказать, и в очаге, посмотрите, выпадает ангел. Это тот человек, пусть один, который вас любит, который к вам искренне, самое главное, относится и желает вам добра. Пусть один человек, но именно тот, кому вы доверяете и который доверяет вам. Это те отношения, которые строятся на состоянии души. Это то, что не сыграешь. Это то, что на самом деле мы можем положить себе как основу взаимоотношений и построить на длительный период времени. Вот буквально ангел в вашем доме, как и сам дом со значением, и я озвучила, что это для вас будет, какое значение иметь. Это как восстановить силы, как, может быть, поделиться с тем, что вас сейчас беспокоит, волнует, так и поделиться вашими успехами. Вот тот доброжелатель ангел, который присутствует, ну, конечно, отчасти вас самих, поэтому доверяйте себе, доверяйте своей интуиции, для вас это будет тоже важно. Тут совершенно другая какая-то концепция отношения вас самих к собственной душе, это тоже важно. Или интуиция, что такое интуиция? Это великолепный тандем интеллекта и прежнего опыта. Про самодоверие нам тоже говорят. Но все же я еще вижу искренние доверительные отношения и исполнение желаний, мои дорогие девы. Видимо, будет и как и много работы, будет много занятости, но будет много и финансовых возможностей, эквивалента, победа сама по себе, так еще и исполнение желаний. И знаете, это ведь один из символов Меркурия, корабль. Может олицетворять, что вы куда-то отправитесь или задумаете себе переезд. Для кого-то будет смена работы на ту, когда вам придется контактировать с большим количеством информации или когда вокруг вас будет много людей, когда вы, в принципе, будете менять свое окружение, свой социум. И вот это вот какое-то счастливые перемены сами по себе идут с кораблем. Тут действительно прекрасный расклад у вас, мои дорогие девы. И какие-то ваши усилия, они окупятся сторицей. Причем той сторицей конкретно все-таки деньги у вас выпадают. И мне дважды приятно, что да, карты старинного пасьянса. Хотя я, честно говоря, по натуре я скептик. Моя профессия, которую я посвятила всю свою жизнь, она больше в реалиях. Но порой карты, мне их когда-то очень давно подарила мама, она меня пыталась, она как раз с картами дружила, несмотря на то, что она тоже была реалистом. И тем не менее, она с картами, они как-то дополняли ее жизнь, она пыталась меня приобщить. Но я очень много лет, эти карты просто лежали. Я их не использовала. А потом, когда однажды применила, я была удивлена. И теперь я вот в своем хобби, в своем вдохновении делюсь с вами. И правда, я восхищаюсь тем, что действительно идет где-то гармонично с теми астрологическими событиями, которые касаются вашего знака зодиака. Я не вижу, пока я с вами разговариваю, я не вижу совпадений других. Знаете, вот те негативные моменты, как, допустим, есть тут такие значения, которые могут ознаменовать какую-то новость, которая нас обезоруживает и где-то на время стопорит. Или то, что может означать как скрытый враг. Или какую-то... Вот это вот все не совпадает. Или как какую-то хитрость такую, знаете, чью-то коварную. Кто-то замышляет какую-то месть. Нет, мои дорогие вы девы, тут тоже нет ничего подобного.
Тут самое главное, вот правда, как вот идеальное время свои намерения и цели воплотить в жизнь. Ну, давайте мы раскроем немножко на картах Таро. Что же нам подскажут карты? Справедливость. Сама карта перевернулась, и, видимо, для вас это имеет значение. Да, тут все должно согласоваться с законом. Значит, ваши планы, намерения и цели, они должны не идти в противовес правилам, регулировкам или конкретно законодательству. Быть честными с самими собой. И вообще это весы, вот как раз Лилит с весах. Ну, где-то и не замечтаться, но вы-то реалисты, мои дорогие девы. Но это есть возможность еще одновременно что-то согласовать и сделать по закону. Или с ненужными помехами проститься, может быть, с ненужными людьми проститься. И добавить себе больше гармонии в собственную душу. Давайте мы спросим, что же еще. Но это карта вас, самих. И не важно, что меня смотрят девочки. Король Пентаклей. Это тот человек, который построил себя сам. Вот такой уверенный. В богатом, уютном доме. Когда у него все под контролем. Он доволен собой, тем, что его окружает. У него наперед уже какая-то просчитанная стратегия. И для вас, мои дорогие девочки, эта карта будет говорить, что более где-то такие расчетливо продуманные мужские энергии, они у вас будут превалировать. Ну и правда, вопросы финансов, все же они больше требуют какой-то конкретики или математического просчета. У кого-то это будут дела семейные, когда вы, мои дорогие девы, вот нам ангел в вашем доме буквально выпал, и это ваша позиция, когда вы готовы будете взять ответственность за любимого человека, или где-то вы своим примером будете вести за собой, может быть, ваших детей, ваших внуков, и человек-то вам отвечает тем же. Построить личное счастье, правда, прекрасный период жизни. Что еще? Четверка чаш. Ну, какие-то свои сомнения, апатию или какие-то разочарования оставить в прошлом. Не затянуть будет важно. Не затянуть какой-то период, когда мы сидим и ничего не делаем. Вот, может быть, для кого-то из вас, считайте, это будет как подсказка, не затянуть какую-то прежнюю историю, а разобраться с тем, откуда во мне, вот, если это присутствует в вашей жизни, откуда во мне разочарование или вот это апатичное отношение к чему-либо или кому-либо. Что с этим делать дальше? Стоит ли это брать с собой в будущее? Или стоит от этого отказаться? Может быть, какой-то план вы пересмотрите. То, что для вас не служит прогрессом. А как раз то, что может олицетворять, ведь четверка, это с одной стороны какая-то статика, с одной стороны уверенность. Уверенность вроде бы есть, а надо ли? А нужно ли мне вот сидеть возле этих пустых чаш? И поэтому ваше какое-то намерение или то, что вы хотите осуществить, Лилит как раз и поднимает ваше желание где-то, ну, вы могли уже и привыкнуть к какой-то сложившейся данности или обстоятельствам, а тут вам Лилит не дает успокоиться и заставляет вас снова и снова задавать себе вопрос, сколько же ты будешь ждать? Вот, может быть, в этой, с одной стороны, уверенности, а с другой стороны, сколько ты будешь сидеть в этой нерешительности. Тут вот какую-то статику, которая уже не имеет продолжения для вдохновения, для состояния вашей души, которая вторично вызывает апатию. Это та ненужная стабильность, кажущаяся, как мы говорим, стабильность, но которая не имеет прогресса. Вот такие вопросы. Или, если мы говорим с учета короля Пентаклей. Король Пентаклей ведь это консерватизм. И, с одной стороны, это тот консерватизм, который нам помогает в сложный период жизни. Когда мы уверены, буквально у нас есть, ну, какая-то денежка, и мы более уверенно себя чувствуем в плане материальном. Но есть еще и консерватизм как наказание. В том плане, когда мы боимся что-то начать, к чему-то приступить, что-то развивать.
Мы перестаем слушать свою интуицию, свое вдохновение, подсказки шестого чувства. Так вот этот момент вторичный консерватизма, он может привести вот к этой четверке чаш. А ваша задача, мои дорогие, идти дальше. Вот этот самый баланс. Что же на кону? Выбор. Выбор делаете вы сами. Какое блюдо вы приготовите? И эта карта говорит сразу обо всем. Для вас будет важно, как я уже сказала, личная жизнь. И даже если вы сейчас, мои дорогие девы, один или одна, посмотрите, у вас два старших аркана, вам даст возможность судьба отстроить новые доверительные отношения искреннее. Вот этого ангела иметь в своем доме. И от того, как вы распорядитесь своим временем, насколько внутренне вы будете готовы к новой встрече, это будет тоже качество жизни. Выбор, опять же, делаете вы. Что вы построите из этих сырых ингредиентов. И неважно, как сложилась ваша жизнь. Для кого-то это отношения в паре, и значит тоже жизнь даже в семье, она, увы, не бывает без каких-то, мы не согласны все равно, потому что двое, по сути, разных людей пытаются отстроить единую концепцию жизни, и это не всегда просто сделать. И от того, как мы готовы договариваться, как мы готовы к какой-то диалоговой форме и компромиссу, будет зависеть наше взаимопонимание. У кого-то это возможность завершить какую-то прежнюю историю. Это тоже может говорить карта. Ту историю, которая уже давно, я имею в виду личной жизни, давно не радует, не вдохновляет, но и де-факто как бы ее нет, а де-юре она есть. И тоже провести к какому-то балансу. И именно Лилит, переходя из вашего, мои дорогие девы, в течение предыдущих 9 месяцев, Лилит была в вашем знаке. И это был тяжелый, сложный период испытаний. И он закончился. Теперь это в весах. Это как возможность вздохнуть свободно. Изменить себя, свою жизнь. Это оставить позади какие-то тревоги, сомнения, какую-то неразбериху, белиберду, и когда меня все не радовало, по сути дела, вот эту какую-то затянувшуюся апатию. И быть счастливым, мои дорогие, правда. Давайте картой совет спросим. Вот победа, флаг. И шестерка жезлов – это тоже победа, карта победителя. Вам в сторону победы. И быть счастливым. Мне нечего добавить. Я уже, наверное, все сказала, причем в разных таких вариациях. И одна карта подтверждает другую, предыдущую, раскрывая смысл, мои дорогие. Прекрасный период жизни. Правильный сделать выбор. Именно в сторону самих себя. Как-то с новым вдохновением, с новым вкусом свободы. Захотеть, наверное, быть счастливым. И для вас не будет ничего невозможного. Победа будет, и не одна победа в этот прекрасный период. Но все зависит от того, как вы эти прекрасные ингредиенты, пусть они пока сырые, но восхитительный десерт, который вы можете себе приготовить. И планетарно, ну где-то и карты вам тоже обещают. Перекладывайте на себя, мои дорогие девы, и будьте счастливы, будьте любимы всегда.